Сегодня у нас в редакции в проекте «Портреты общественных организаций» гость Безуглый Анатолий Григорьевич, общественник, глава общественной организации, о которой он расскажет нам. И я думаю, что портрет его как лидера этой организации, самой организации мы во время этой встречи и попробуем сегодня создать. Расскажите, пожалуйста, о себе. Как вы общественной Как занялся общественной деятельностью? Я практически занялся общественной деятельностью с юных лет, с комсомольских строек страны, работа в шахте, потом работа в ВУЗе, э, декан общественной организации был в ВУЗе Магнитогорском. Ну вот таким образом, потом после всего, когда вернулся на Украину в 81 году, легендарную Каховку, где я родился, Работы там не было нигде в это время, поэтому я просто пошел в горано Говорю, если есть, я по образованию географ, если есть мне рабочее место, я, пожалуйста, буду преподавать. Я преподавал там в школах, занимался детьми, занимался взрослыми, водил в походы учителей для того, чтобы научить, чтобы они могли правильно общаться с детьми, и чтобы никто никогда не заболел в этих походах. Ну, таким образом, я как-то там и занимался той общественной деятельностью, и, наверное, авторитет в городе потом достиг за счет вот этого общения с людьми, с детьми. Вот. А когда в 1991 году прошел развал Союза, практически уже прошел, я видел свое место в том, чтобы выйти на люди и рассказать людям. Что же случилось в стране? Почему именно Союз распался? Не распался, развалили. Я в этом убежден. И была у меня и статья такая, остановитесь, предатели КПСС в 1995 году, где я изложил все факты, что случилось в стране. Я баллотировался в депутаты Верховного Совета Украины в 1993 году. Я не думал, что я выиграю. Я просто выходил на людей для того, чтобы мне просто пообщаться и рассказать, что случилось. А так получилось, что я набрал 67% и стал народным депутатом Украины с 1994 -го года по 1998 год. И дальнейшая судьба, вот так и слагалась моя уже работа с людьми. Работая с людьми, я общался, я занимался той деятельностью, которая считал для себя необходимой, для того, чтобы бороться с человека труда. Для того, чтобы человек труда жил достойно. И имел рабочее место, имел заработную плату, молодежь. Поэтому, когда создавалась организация, была такая Наталья Михайловна Витренко, создавалась организация прогрессивно социальных партий Украины, они меня просто, как человека, у которого уже был определенный авторитет, привлекли Говорят, Анатолий говорит, помогай нам, потому что мы хотим вот создать такую организацию. Прогрессивная социалист партия Украины. Я начиная с первого съезда в 1996 году. Так практически с ними работал 10 лет как зам по работе в этой организации Наталья Михайловна Витренко. Пока оно было все достойно и практически борьба была за человека труда, я не жалею себя как зам по работе по всей Украине от Луганска до Волыни, от Черновцов до Чернигова. Из колесил, создав более 500 первичных организаций, работал, потому что считал, что так необходимо. Но когда началось там уже не совсем понятно и не совсем так, как я считал нужным, как-то пошла эта организация на развал, распуск лидеров, которые работали в этой организации. Это было 2007 год начала 2008 года. Я тогда на одном из пленумов подготовил документы и практически с зампор работе ушел от Натальи Михайловны Витренко. Вот. И практически хотел уже и не заниматься ничем. Потому что ну, считал, что недостойно, уйдя оттуда, заниматься снова чем-то опять тем же самым. Просто считал, что буду писать о том, что я какой путь прошел жизненный, как я считаю моя точка зрения, что в стране творится, что случилось, что будет дальше. Вот это я цели ставил. Но когда ушел люди, которые работали со мной, много первичных организаций было создано. Люди, которые в областях работали плечо в плечо, опытные люди, имеющие образование и политическую активность, они просто-напросто догрузили меня до того, что он говорит, ну надо же как-то нам защищать друг друга, нас на местах знают люди, мы не у дел вроде бы как. Давайте создадим какую-то партию снова. Я говорю, партия никакой не хочу больше. Предала КПСС, предала эта организация, в которой мы с вами были практически э, лидеры. Поэтому я не хочу. Но ну, все-таки допекли до того, что давайте создадим тогда общественную организацию. И вот собрав этих людей с нескольких областей, молодежь, которая у меня была с Николаева, активная такая молодежь, лидирует там и сейчас Женя Бондаренко, которая возглавляет мою молодежную там организацию, она зам по молодежи является. Вот мы посидели так неделю у меня в квартире, там был штаб. Штаб-квартира. Да, штаб-квартира. Молодежи-то, да, люди с Донецка, с ä, Запорожья, Генов Сергей, бывший главный инженер машзавода, вот. Мы создали там, написали устав организации объединения славянского актива. Интересное название, потому что если э, аббревиатура, то читается ОСА, да? ОСА, ОСА. да. ОСА. Жалящее название. Расскажите, да. как это характеризует саму организацию? Как организацию организацию? Ну, во-первых, мы в уставе выписали защита. Нашей культуры, славянской культуры Объединение славянского актива Почему? Потому что уже на тот На то время, на 2008 год Было несколько движений Славянских Вот, я этих лидеров Знал и знаю и сейчас Ну, как-то так получается Лидеры были, людей не было Где-то что-то, как-то Уставы я их тоже знал, эти все Но мы решили Сделать свойство Объединения именно славянского актива. Людей активных, потому что всегда в жизни все происходило и создавалось активными людьми. И вот этот актив, который есть в славян, мы и поставили задачу объединения славянского актива. Активных людей объединить, а за ними и балласт подтянется, и будет движение за то, чтобы бороться за те устои нашей культуры, нашего православия славянского которое было Украины, Белоруссии России и потом уже примкнули другие государства но основное звено вот эти вот славянские народы, которые неразделимы а тем более мне пришлось сталкиваться очень много я занимался еще и таким видом спорта как стрельба из лука, мастер спорта по стрельбе из лука был неоднократно и призером на длинных дистанциях во многих городах, и в Ростове, и в Кызыле, и в других городах, Пятигорске, Кисловодске. Поэтому, встречаясь с людьми, я всегда видел, что эти люди, эта культура не должна никогда никуда уйти. Наша культура, она высокообразованных славян, она доступна каждому, она понятна каждому. И ни в коем случае на славянских государствах, на славянских движениях Всегда все создавалось, поэтому мы поставили целью и задачей Защита славян, славянского православия, славянской культуры И всего то, что принадлежит этим народам Белорусам, украинцам и россиянам Вот, вот эта цель такая была Поэтому устав мы выписали, объединяя славянского актива А молодежь предложила мне, говорит, Анатолий Георгиевич, Но обреки этого будут оса то есть мы будем жалить всех негодяев, которые против славян выступают во всем мире. Мы их и будем жалить. А жалить чем и как? Вот что реально делаем. Жалить реальными делами, реальными словами. Какая есть наша культура? Что хорошего у славян? Вот это и считалось то, что ну, это движение давно развиваться, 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 чтобы молодежь знала, чтобы она защищала свою культуру. Свое православие, потому что сейчас и на православие накатывают на то, чтобы э, Московскую патриарха церковь тоже растянуть, э, раздробить, так же как бывший Союз, который был. Поэтому в защиту этого мы и выписали свой устав. Объединение славянского актива. Какие ну, масштабные что акции уже были проведены? В масштабные акции были проведены во всех этих. Э, областях, которые вошли и в Одессе, и в Крыму. В Крыму у нас и в Севастополе, и в самом Крыму. Там достойные люди возглавляют бывший начальник погран войск Крыма, он возглавляет нашу общественную организацию. Там есть даже у нас и телевидение, и радио в Крыму. То есть мы по-серьезному работали. И все акции, эти протесты против нашествия западной культуры на нашу землю против вторжения сюда. Они там эти акции проводили много раз. Это и в Донбассе было, возле и там Наталья Михайловна в Донецке. У нее она зам по работе и партию они создали Донбасская Русь. Как бы тоже православная культура, православие, все, Донбасская Русь. Та Русь, которая Киевская Русь, а Донбасская Русь, созвучно. Вот. Так вот, Наталья Михайловна как раз там очень много акций за прошедшие годы провела в защиту нашей культуры. В защиту. Это были митинги, это были шествия, это было и в Одессе, это было и в Запорожье, это было и в Харькове. В Виннисе довольно серьезная женщина возглавляла наше движение там. Ну, она и сейчас возглавляет. Дело в том, что я вот... Два года так случилось в мае 2011 года Случилось ДТП не по моей вине Я очень сильно пострадал практически как, как бы заглянул в потусторонний мир Но слава богу остался жив И после нескольких операций поставили на ноги Я снова вроде выхаживаюсь, движусь, хожу и занимаюсь Поэтому вот эти два года они как бы выпали Вроде бы с активной такой работы Ну а с людьми я постоянно общался Со своими людьми которые в этих областях, которые в самом Киеве, здесь движение в парке партизанской славы, было организовано движение ⁇ Патриоты парка партизанской славы ⁇ Так и называлось. Патриоты парка партизанской славы ⁇ Что мы здесь защищали? Защищали практически вырезание парка. Нагло стали вырезать этот парк. Причем не просто сушняк какой-то, а вырезали деловую древесину. Сосны дуба, акации. По этому поводу есть у нас там 50-60 человек, было уже такое активное движение. Люди эти сейчас есть, но ну просто мое вот это, как бы я выпал из обоймы два года, год практически лежачий был, а потом уже выхаживался, сейчас выходился, не совсем, но уже выхаживаюсь. А люди, как бы постоянно телефон работал, постоянно даже лежать, они созванивались со мной. Анатолий, давайте корректируйте, что нам дальше делать, как нам быть и так далее. Ну, практически вот по парку мы добились, что была принята Верховной Радой закон про мораторий вырезки парков, скверов. Если это европейская столица, так сказать, Киев, то зеленые массивы, то легкие, легкие столицы и вырезать их, это ну, огромный ущерб можно нанести. Мы добились. Есть, есть материалы, есть фотографии, есть ответы прокуратуры и так далее. Мы добились того, чтобы приостановить это зло. Арестовывали машины, вывозящие лес оттуда. То есть работа была проделана. И люди те активно работали, активно работают и сейчас. Продолжается эта работа. То есть мы приостановили как бы вырезку этого парка. Ну из-под тишка где-то свалит, там одно-два дерева. Ну, более пяти тысяч стволов, которые тогда вырезали, Тут стволов, нет. которым по 60-70 лет это называлось деловая древесина, а не какой-то сушняк. Так что, ну вот чем занимаются мои люди, которые сейчас и в областях, и здесь. А Участвую в выборных власти? кампаниях. Вот была выборная кампания, когда Янукович избирался президентом. Мои люди подписали договор о сотрудничестве с блоком. Тогда блок был на этих выборах, в который вошел Симоненко, Василий Волга, Николаенко и СДПУ, я забыл, там кто возлагает эту организацию, был такой блок. И нас пригласили, и мы сами активизировались, подписали как бы с этим блоком тоже договор о сотрудничестве, потому что мы видели в этом интересы. Мы не знали, кто выйдет, кто выиграет, но выбор, в этой выборной кампании мы очень много приложили силы. То есть были митинги, участвовали в митингах. У нас есть своя символика, есть флаги на этих флагах. Георгиевская лента, символ хороший. Вот. То есть участвовали активно. И благодаря этому блоку тогда 3,5% и по поводу которых Янукович стал президентом. Если бы не было то блока и не, не было такого движения, тогда Янукович президентом не стал бы. Тогда Юлия Тимошенко могла выиграть. А благодаря блоку стала. Ну, казус случился с Василием Волгой. Я считаю, это мое мнение, мнение моих людей. Посадили его незаслуженно. Не все это сфокусировано, сактировано. Он морской офицер, и не мог он того допустить, что он допустил. Ну, пять лет человека выбили из колеи, потому что просто-напросто испугались, что Василий Воло может стать лидером. И такое движение и было. И оценка людей, где встречался Вола, и в Луганске, и в Донецке, и в Днепропетровске, и в Харькове, очень сильно его воспринимали. Молодой, 42 года тогда было, сейчас ему 44 года. Вот. То есть вот это движение и наша активизация наших людей. Даже наши люди никогда не, не сидели осторонь без борьбы. А когда увидели, что вышел лидер, новый лидер, который интересом нашим то же самое, ну, за те интересы, которые у нас, за славян, за киевскую Русь, культуру. Вот, 1025-летие крещения Киевской Руси было, мы участвовали в круглом столе, я участвовал там. То мы включились в это движение и уже подписали договор о сотрудничестве с Медведчуком именно в том духе, как это движение общественной организации сейчас есть. Не партия, а именно общественное движение, общественная организация. Если вот брать э, в участниках движения, то есть среди тех организаций, которые подписали соглашение, договор, о да. сотрудничестве и партнерстве, есть другие славянские организации, то есть где-то с подобными взглядами, идеологией. Вот как вы видите вот это объединение? И у вас в организации в названии да звучит объединение. Вот как и на чем на, на базе чего их можно объединять? Как вы видите это, если объединять? вместе это? Я думаю, основой должна быть православие и славянская культура. Это ну, основа, коренная основа такая. На основе его, на основе славянской культуры должно объединиться все в одно движение, потому что разрозе, я не знаю сейчас, вот сколько их, 10-12 сейчас движений таких славянских. Вот. Цель мы такую ставим, переговариваемся с теми людьми, которые в других движениях, мы участвуем уже в этих собраниях, которые сейчас происходят, в круглых столах, и, ну, как бы, ведем такую работу. Мы не ставим цель, что на базе нашей организации, но давно объединить Славянское движение или другое, но Славянское движение давно объединится в один кулак, в одно движение. Тогда будет сила, тогда будет мощь. Что где То что где-то есть лидеры, но нет людей, а у нас люди в областях есть, поэтому мы не против мод где-то уступиться, поступиться, но чтобы объединить все это славянское движение на основе славянской культуры, православия за успехи. Они, потому что европейский выбор не для нас. А вы ставите какие-то долгосрочные задачи вот своим партнерам по общественной организации, может быть, людям, которые поддерживает. Я имею в виду, вы знаете, чем вы будете заниматься, допустим, через два месяца, через год. У вас есть какие-то планы, вот, возможно, на какую-то более долгосрочную да. перспективу? Есть. Воспитание молодежи в духе славянской культуры. Мы ставим и в своей в уставе мы выписали создание школ славянской культуры, создание всяких праздников и так далее. Кое-где у нас это получалось, кое-где нет. Но ну, мы ставим такую задачу долгосрочную. С этой целью идут к молодежи и в школы. И я лично встречи такие в школах проводил. 32-я фролота возле Ленинградской площади. Еще одна школа. Вот. Рассказываем, кто мы, что мы и что мы должны защищать. Это наша длительная долгосрочная программа. Воспитать молодежь в том духе славянской культуры нашего православия. Двигаться есть куда, есть за что. И думаю, успех такой будет, когда все славянские народы будут объединены. А вот все-таки вот разница между политической партией и общественной организацией. Как вы ее видите, вот уже по прошествии стольких лет, когда вы пришли к общественной деятельности. Почему yes. на сегодня вы сами говорили, да, политические партии это более то, что не работает, а общественные организации, общественники, то, что... Я бы сказал, что в партию люди как-то уже, может быть, им как-то приелось, может быть, как-то то, что партии, партии очень много было создано, более 100, я не могу сказать, сколько сейчас, я помню, что 10 лет надо было более 115 различных партий, и людям просто как-то приелось, что вот обязательно партия, обязательно там надо взносы платить, на собрания ходить. Вот общественное движение, общественная организация, она как-то ближе к людям. И люди восприняют общественную организацию гораздо ближе, чем партии. Как только партию сказали, "Нет, нет, я уже знал много партий, не хочу они, а в общественную организацию приходят. Приходят и военные, отставники к нам, приходят и педагоги, приходят и с партий других, вливаются в наше движение. В скольких областях вот уже представлена Ваша организация на сегодня? Вот так. те, которые подписали уже угу. а, непосредственно в мае месяце, это Одесса, это Крым, это Запорожье, это Николаев, Днепропетровск, ну, Киевская организация, Донецкая, Донецкая там самая первая наша организация, которая влилась. Вот. И остальные, они готовы сегодня приехать, подписать эти соглашения ну просто нас держало то, что нам просто сказали подождите чуть-чуть. соглашение с украинским. Да, образом. соглашение. Подождите чуть-чуть, это сильно много сразу, и они ждут. И там тоже уже есть функционирующие представительства. Да, да, да. Да, там есть Винницкая есть, в Черновцах есть, в Луганске есть, в Харькове есть, помню, да, 16. Херсонщина есть, Черниговская область. Это области, в которых люди ждут, готовы на подписание люди там живые есть, э, лидеры там есть, так что готовы влиться. И вот если говорить о проекте портреты общественных организаций, вот портрет ваш уже складывается да, в общении с вами, но ваша идея, вот привести, не то что привести, но просто познакомить зрителей и читателей нашего сайта именно с теми людьми, которые работают у вас на местах. Вот можете озвучить эту свою идею, как вы, как вы думаете, когда, как? Мы сейчас вырабатываем Эту программу, как бы, что, кто сможет с лидеров приехать, ну, я вижу, что готовы приехать с лидеры Донецкой области, готовы с Николаевской, там Женя Бондаренко, такой активный борец по молодежи, она готова приехать, готовы приехать с Крыма, вот эти вот готовы выехать хоть сейчас. И два-три человека с самой, с Киева, в том числе из парка партизанской славы, там движение наши патриоты парка партизанской славы, вот, которые именно борются за то, чтобы настоящие патриоты Киева, патриоты столицы боролись за чистоту, за культуру, за отношение к природе, так как есть на самом деле. Природа – это наше дитя, которое надо и воспитывать, и сохранять, а не уничтожать, так как вырывают. А правильно, вот э, правильно ли я понимаю, вы говорите, что 16 областей, которые живые, действуют, они сами э, как бы инициируют деятельность и предлагают. Или как у вас, вот у вас идет, как это строится? У нас в движении украинский выбор заявлено вот построение движения снизу вверх. Как у вас это? То есть э... снизу вверх. Да, да. Они вверх. меня больше грузят, чем Внизу. я их. Анатолий, давайте с койки меня подняли, когда я еще в январе э, в клинике лежал. Они подняли. Вы можете лежать, но телефон у вас в руке. Давайте я созваниваюсь с украинским выбором. Вот мы с Донецка, вот мы с Запорожья, вот мы с Крыма, вот мы с Одессы, вот мы с Николаева. Мы хотим в это движение. Мы... Это наша программа, это наши интересы. Там заложены и давайте вместе. То есть они грузят меня больше снизу, чем я их. А отличается как-то их деятельность? Вот, например, то, что нужно там в Крыму или в Черновцах? Вот в чем это отличие между областями, между тем, что они предлагают по реальным действиям, потому что они делают потом? Ну, в принципе, это по православию и культуре у них мало чем отличается. Что в Черновцах, что в Виннице, что в Крыму, что в Донецке, что в Запорожье. Единое движение единые, задачи стоят и восприятие единое именно в этом духе славянского движения и в православной культуре. Так что это единое, одинаково оно. Даже Иоанна Франков, что Иван, тот меня уже допекает, тоже Андролий, давайте быстрее, давайте. Я говорю, все, уже договорились, вы тоже на подписании проедете, готовьтесь. Да, да. Вот это общественники, почему у нас в Украине о а таких людях, которые, ну, если так э, с хорошей стороны смотреть, именно действуют, о них не говорят их нигде не представляют. То есть, кроме вот этого, ну, таких проектов, как наш, вот этот, который пытаемся как-то делать, портреты общественных организаций, почему это не звучит? Имена, лица не видны, не слышно. Ну, почему, я скажу, наоборот, пытаются структуры властные, как бы там и палки в колеса. Та же Наталья Михайловна Белоцерковская в Донецке, которая там как бы создала в начале, до того, как у нас объединение то пошло славянское, она говорит, Анатолий говорит, ну тут я Донбасская Русь создам партию, уйдя уже из ПСПУ. Я говорю, пожалуйста, Наташа, создавай там все. войск. И она акции проводила, и шествия проводила, и вроде бы там есть съемки, и пытались в прессу где-то пробиться, бесполезно, бесполезно, нигде, не пропу... просто не пропускают, потому что, ну, видимо, не хотят этого движения раскрыть по настоящему, потому что в нашей культуре, в наших традициях есть много очень того, что пытаются просто изменить иногда И неправду показать и Великой Отечественной войне Неправду показать о том, что происходило О том же голоде Я сейчас материал практически у меня готов, Что не голодомор а голод Потому что я из своих ушедших из жизни бабушек, дедушек На юге Украины знаю, что был голод И причины этому есть о причинах этих умалчивает тоже. А есть причины, о которых я постараюсь высветить. Главное, что на сайте «Украинский выбор» вы можете быть автором. — Могу. — Если что, какие да. вопросы, поможем. Вот вся редакция. Любого можно напрягать вашими словами. Вот Хорошо. Главное, становитесь нашим автором, пишите на эти темы. Сюда же можно приходить, приводите людей, которых знаете, которые должны зазвучать, ну, их имена и то, что они скажут. Вы можете писать тут и видеоблоги, и вот общение просто в диалогах с нами, между собой. Главное, чтобы они знали, что есть общественный пресс-центр редакции сайта «Украинский выбор». Так что... Ждем вас вот на эту запланированную встречу, как только таки. Хорошо. Хорошо. Приятно познакомиться. Почти. Вот наш флаг примерно такой. Угу. Вот так он и выглядит. Да, да, он так выглядит. Георгиевская лента на красном фоне. Объединение славянского актива ОСА.